А, Всем добрый день, меня зовут Бауыржан Казамырхан, я студент группы ОМК-221. Сегодня мы будем отрабатывать навык расспрос пациента и рассмотрим случай аритмии, ортопное кашля. Изучение. На виртуальном пациенте Academics 3D. Сейчас я нахожусь в своем личном кабинете, и Можно еще раз. Сейчас я нахожусь в своем личном кабинете, и мы начинаем, после знакомства, начинаем расспрос пациента. Информация о пациенте: Петрова Катерина, ей 20 лет, женщина, рост 164 сантиметра, вес 52 килограмма, индекс массы тела 19,3, ЧСС 84, ЧДД 22, АД 115/80, сатурация 98. Опросим жалобы. Что вас беспокоит? У меня нарушился сон. Сердце болит. Меня беспокоит одышка. У меня слабость и повышенная утомляемость. Следующий. Как изменился ваш сон? Мне трудно заснуть. Все какие-то мысли. А где именно у вас болит? Боль в правом подреберье. Итак, соберем анамнез заболевания. Как и когда впервые проявилось заболевание? При каких обстоятельствах? С 14 лет. Я на учете у ревматолога. Как дальше протекало ваше заболевание? Одышка и раньше была, но не такая сильная. Впервые этим летом появились отеки. Позже начала замечать, что боли не стали какие-то тяжелые, и следы от боли оставались. Так, что касается вашего анамнеза жизни, чем вы болели ранее? В детстве были простудные заболевания. Были у вас гепатит или венерические болезни, туберкулез? Нет, я не болею туберкулезом и не контактировал с такими больными. Состоите ли вы в браке, есть ли у вас дети? Нет. Есть ли у вас вредные привычки по типу алкоголя, курения? Нет, не курю и не пью. Вы работаете? Расскажите о вашей работе. Я студентка технического университета, учусь на 3-м курсе заочно. Мы закончили расспрос пациента. Спасибо вам большое.